Я собирал с обочины дорожной коровий свежесброшенный навоз, налаживал теплицу и к дому осторожно пикантное, но удобрение нес. Как вдруг какой-то недоросль дебил, нетрезво управляя мотоциклом старым, меня из лужи грязью окатил. Не просто грязью, а говном поганым. Я огорчился, вот уж недоразуменица. Последствия не вызывают спора. И затаился около поленницы с лопатой у соседского забора. Минут через 15 слышу едет, пердит на всю деревню, драндулетит. Он выскочил из поворота, как будто, между прочим, удар лопаты с разворота был безупречно точным. Морали получилось две. Зло не бывает безответным. Всегда носи на голове свой шлем мотоциклетный.